Всем привет, с вами Иго, и сегодня я вам покажу, как пройти главу Алан в главе, то есть на игре Метель. Что ж, погнали. Вот, когда вы начинаете игру, вы появляетесь в клетке. Чтобы вы выбрались из этой клетки, надо, вот тут лежит отмычка. Открывайте. Вот. И чтобы пойти дальше, надо найти молоток. У меня лежит, молоток лежит вот тут у меня. У вас может быть молоток лежит в коробке, также в тумбочке, ящике и в ведре. Этим молотком вы разбиваете стекло и получаете ключ. Ключ этот от этого ящика. Скорее вернуться в возвращайте обратно. Эта игра очень зашла тем, что надо выбирать от игра, вот он. И надо все оставлять на местах, как он все было. Например, ящики, чтобы были закрыты и так далее. Да. Все. Дальше у вас тут есть питание. Тут нужен пароль. Вот. Пароль, какой у нас пароль? Тут в ящике, в пожарном ящике, тут записка. И тут Макс, тут прошлый этот, жертва этого маньяка. И вот тут Котя, он написал пароль, вот. Это север, запад, восток, юг. Вот. Получается, север у меня это 8, запад это 2, восток 4 и юг 0. Вот. У вас, конечно же, может... Да, у вас, конечно же, может отличаться этот пароль. Но запомните, когда вы перезаходите или начинаете заново эту игру, вот, то у вас никогда не меняется этот пароль. Только если вы удалите эту игру и заново качаете. А так можно, в принципе, запомнить и написать такое. Потом открывайте дверь. Смотрите ящики. Нам попался коробка. В принципе, тут можно не забывать, потому что она проверяет эту комнату. Он только проверяет только вот эту комнату. Главную. Так, мы получили визитодер. Тут получается чашки хлеба. Вот. И откройте вот тут. Люк. Вы получаете отвертку, открываете тут это, унитаз, получаете чашки А, получаете саму кирку, все, закрываете, выключаете фонарь, все. И заходите. Погоди-ка. Что-то здесь. Видимо, показалось. Все. Он нашел. Все. Теперь опять открываем дверь. И вот тут вы увидели тут кирпичную стену. Этим киркой мы вот тут разбиваем. Вот тут у вас лежит Макс.
Вот. Это именно он написал эту записку. Всё. Вы получили рюкзак. Открывайте дверь, выключайте панель. Так, это закрыл, это закрыл. Так, вот, возвращаемся. Мы получили рюкзак от этого листа. Вот. И когда вы разбиваете эту кирпичную стену, вот, маньяк носит этот Погоди-ка. ящик, в котором лежит какой-то предмет. Видимо, показалось. Все, выходите, тут забираете болторез, открываете двери, этим болторезом вы открываете тут эти дверной засов, можете слить кислоту. Там, конечно же, это не будет, потому что мы уже все главные эти предметы забрали. Так, включайте питание, потому что без него вы не включите это лифт. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Вот поэтому надо и этот дверной засов. Вот там лежит маска зайчика, но я вам в следующей серии покажу, как получить эту маску. Давай, быстрее. Все, держите рюкзак и распускайте. Все. Так, все. Вы спускаетесь тут. Все. Там, если вы откроете это, в принципе, может считать секретной концовкой. И вы пошли игру. Вот. И самое главное, вы для этого типа секретной концовкой надо отметку. Вот. И вот. Что еще могу сказать? Если у вас отметки нету, то проходите по обычному пути. То есть прямо. И только прямо. Что ж, надеюсь, вам понравилось это обучение. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Да, и, наверное, я буду дальше снимать ролики, потому что у меня появились идеи на будущие ролики. Ну, конечно же, я вам не скажу, потому что это секрет. А секреты надо хранить в тайне. Короче, всем пока.